Привет всем! Сегодня я хочу с вами поделиться вот таким замечательным концентратом для очистки чайников. Всего лишь заливаем вот такой вот на литр капсулу. Чайничек. Закрываем и кипятим. После покажу результат. Ну вот, какой он чистый вообще. И нет ни одного налета. Круто. А все благодаря вот этому чистящему средству.